Давайте добудем огонь из батарейки и полоски пищевой фольги или фольги из пачки сигарет. Складываем полоску вдвое и отрезаем кусочек таким образом, чтобы на ней образовалось тонкое место толщиной 2-3 мм. Цепляем в это место немножко обычной ваты, которая и должна зажечься. Прижимаем концы полоски к контактам батарейки и наблюдаем, как она воспламеняется. Дело в том, что фольга раскаляется в самом тонком месте и поджигает вату. По такому же принципу работают и лампы накаливания.